Привет, вы на канале София Софил. Название скоро поменяю, у меня не получается. Сегодня хочу показать, какой мы с мамой сделали коммент перед Новым годом. Смотрите, сейчас покажу. Вот такой красивый камин. Сейчас я вам вот так покажу его. Вот такой красивый камин. Внутри у нас огонь, здесь лень, такие новогодние игрушки. В общем, все очень красиво. Надеюсь, вам нравится такой камин. Я вам напишу ссылочку в описании, если вам, точнее, напишите в комментариях, надо ли вам показать, снять видео, как я вам буду объяснять, как делать этот камин. Ставь лайк и подписывайся на канал. Мисс София буду называть, потому что у меня скоро будет так называться канал. Вот такой у меня будет скоро канал. Ставь лайк и подписывайся на канал. Пока-пока.